Без ремня едут, медленно едут. Может, до Теска поедем? Да какого? Большого. А что ты там хочешь? Салат с телефоном расплатишься. Чисто салат? Мы все равно катаемся. Ну тут-то я проверяю, а там мы не будем уже проверять ничего. Сашка купил. Ладно, я видео записываю, у меня тут ням-ням, салат. Хочешь Теска? Ну да. Ну хорошо. Пойдем, сейчас пойдем вкусного купим, да? Пойдем вкусного купим? Ну что, ням-ням, сейчас пойдем. О-о. Какой? Сейчас попробую экшен торможения. Держитесь. И заглох. Нет? Да. Тебе надо реально ее подбивать к колодке, может быть, таким образом. Медленно тормозит. А? Тормозит не очень. Ну потому что, наверное, они колодки все это. А сейчас уже лучше, видишь? Тут надо, может, подбивать. Эй, Саша! Ой, сейчас тебе покажу, где эта девочка Ульяна живет, с которой я познакомилась. Они там купили квартиру. Короче, дом такой классный, я посмотрела. Там ну, достаточно большая площадь квартиры, на самом деле. Узкие эти дороги. А? Узкие дороги, говорю. Уезжай. Еще нет. А вот в этом доме кирпичном, который справа. Слева, большой? Да. Вообще узкие. Я вот это больше всего боюсь здесь, когда ездить. Я еду постоянно вжавшись в кресло, господи. Они так еще проезжают просто миллиметры практически друг от друга.